Дорогие друзья, здравствуйте! В этом видео мы поговорим о космической погоде на предстоящую неделю с 27 марта по 2 апреля. Сразу хочется отметить, что предстоящая неделя – это очень плодотворный и конструктивный период месяца. И по энергетике предстоящая неделя будет значительно более стабильной. Нет уже того головокружительного количества перемещений, смены энергии, как это было на прошлой неделе, когда мы пережили 6 переходов планет из знака в знак. Да еще каких переходов! Включая эпохальный переход Плутона на следующие 20 лет в знак Водолея, с чем сменились наши основные программы роста и на уровне общества, и на уровне личности. На предстоящей неделе космос дает нам возможность поработать плодотворно над реализацией нашими новыми начинаниями. На этой неделе Луна будет растущей, и в знаке Овна собирается целая группа планет. Все это считается очень благоприятными показателями для новых начинаний. И как раз для старта нового будут особо благоприятные дни, о которых мы скажем позже в этом видео. В целом это будет прекрасная неделя, особенно для активных, решительных людей, для тех, кто имеет четкие планы и цели, кто готов идти к ним, несмотря ни на что. И как мы уже упоминали, кроме растущей Луны будет давать энергию, а значит шансы и возможности, большая концентрация планет в знаке Овна, в огненном знаке, который не терпит пассивности. В Овне соберутся Солнце, Меркурий, Юпитер и Хирон. Что интересно, 28 марта, во вторник, мы сможем наблюдать уникальное визуальное космическое явление выравнивания планет. А это зрелищное космическое событие, которое можно наблюдать и невооруженным глазом. 28 марта Меркурий, Юпитер, Марс, Уран, Венера выстроятся вместе на небольшом 50-градусном секторе неба вскоре после захода Солнца. Если у вас будет желание и хорошая погода, можно полюбоваться этим редким зрелищем. У самого горизонта вы увидите два ярких объекта – Меркурий и Юпитер. Выше вы сможете найти Венеру. Недалеко от нее будет визуально находиться Уран, но его уже можно будет разглядеть только с помощью бинокля. А выше Венеры расположится Марс, недалеко возле растущей Луны. Выравнивание планет несет нам дополнительную волну энергии. И в это время можно будет решить многие задачи через настойчивость, хорошо спланированную работу, а также через общение и наши связи. Что немаловажно, предстоящая неделя – это также время романтических знакомств, в том числе и через интернет. Это очень хорошее время для начала и личных отношений, и деловых. Если разбирать энергии планет в Овне более детально, то надо сказать, что Солнце в Овне дает нам энтузиазм, инициативность, спонтанность, а также желание быть первыми и желание побеждать. Но стоит учитывать и некоторые негативные свойства прохождения Солнца по знаку Овна. В этот период мы более прямолинейны, можем не задумываясь произнести то, что возможно произносить и не нужно было. Поэтому аккуратнее контролируем осознанно свою речь. Резкие решительные энергии Овна действительно могут вызывать проблемы сейчас, потому что кроме Солнца Меркурий также находится в Овне до 3 апреля. А когда Меркурий идет по Овну, нас меньше интересуют объективные точки зрения, а больше заботит принятие решения быстро. Овен придает нам смелость и напористость. Наши ответы тоже быстрые, спонтанные, и возможны конфликты, яркие, как вспышки. Особенно тщательно следите за импульсивностью и нетерпеливостью в пятницу 31 марта и в субботу 1 апреля. В эти дни Венера будет находиться в полуквадрате к Марсу, что будет вызывать напряженность в отношениях.
подольет масло в огонь и напряженный аспект между Меркурием и Плутоном, который сложится к 1 апреля. И опасность наломать дров и совершить большие ошибки именно по причине порывистости, необдуманности достаточно велика. Итак, на протяжении недели нам нужно контролировать поспешность, нетерпеливость, импульсивность. Из негативного еще стоит учитывать влияние Марса, который перешел в знак Рака, который делает нас очень зависимыми от нашего настроения в данный момент. Это тоже усиливает спонтанность в принятии решений. Поэтому важно на предстоящей неделе не торопиться, продумывать свои действия, свои поступки, стараться мыслить стратегически. И тогда, несмотря на вышеуказанные нюансы, на предстоящей неделе, особенно с понедельника по четверг, у нас будут огромные возможности начинать что-то новое, исследовать, экспериментировать. Овен и группа планет в нем будут подстегивать бесстрашно идти вперед в будущее. Очень благоприятно для нас, что всю неделю будет держаться великолепный аспект тригона между Сатурном и Марсом. Если Марс – планета активности, действий, решительности, то Сатурн – это планета мудрости, целеустремленности, выносливости, ответственности и концентрации энергии на желаемом. Поэтому благодаря этим энергиям смелость и амбициозность, целеустремленность и ответственность продвинут вас далеко. Благодаря этому аспекту мы можем также благополучно решить свои вопросы, обращаясь в официальные органы. Сейчас вообще будет важно решать вопросы через официальные каналы и действовать только законными методами. Любые неправомерные действия в течение этой недели приведут к дальнейшим проблемам. Благоприятно будет опираться на поддержку и советы тех людей, которые старше вас по возрасту или старше по положению. Кроме того, вышеупомянутый аспект между Сатурном и Марсом войдет в состав прекрасной планетной конфигурации Парус. Наличие этой конфигурации еще раз подтверждает то, что за ближайшие 7 дней можно очень многого добиться, начать реализовывать проект, который приведет к успеху. Нюанс в конфигурации Парус состоит в том, что его вершина обращена к южному лунному узлу, а это символ кармы прошлого. Это говорит нам о том, что нам нужно обратиться к какому-то нашему прошлому опыту для того, чтобы реализация прошла успешно. Либо можно вспомнить о своих прежних планах в реализации какого-то проекта, который уже вами обдумывался. А может быть и был начат, но потом реализация его остановилась по каким-то причинам. Так вот сейчас Вселенная нам дает возможность возобновления, дает возможность второго шанса. И реализация уже, вероятно, пройдет очень успешно. Также для нас значимая информация, что с понедельника 27 марта Венера начинает приближаться к Урану. Соединение Венеры и Урана произойдет 30 марта. Энергии этого соединения будут действовать до понедельника 3 апреля. Поэтому тоже в течение всей недели мы будем чувствовать влияние этих мощных энергий. Уран – это планета будущего, планета прогресса. Сближение Венеры и Урана пробуждает в нас стремление выйти из привычного круга рутины и вдохнуть свежий ветер перемен. Под влиянием этих энергий у нас будет рождаться большая потребность в самовыражении, в личной свободе. Мы внутренне настроимся на принятие всего нового, необычного и в нашем социальном поведении, и в нашей деловой сфере, и в романтических отношениях, поскольку Венера отвечает за любовь и отношения. Мы будем готовы экспериментировать. И в то же время под влиянием Урана у нас будет меньше страха перед риском. То есть эти энергии тоже нас будут делать более смелыми, так же как и планетарное ядро в Овне. Венера с Ураном будут проявлять у нас вкус к необычному, авангардному.
Мы больше будем ценить в людях уникальность, а новизна нам будет казаться важнее постоянства. Свобода важнее близости. Очевидно, что эти энергии будут стимулировать какой-то поиск, новаторство, принесут новые яркие впечатления и в творчестве, и в любви. Это будет время романтических знакомств, неожиданных, наверняка даже очень волнующих романов, которые могут перейти и в серьезные отношения. Но существующие отношения будут проходить проверку на прочность. И если ваши отношения стали скучными, монотонными, то может произойти и внезапный разрыв. Как мы уже упоминали, особенно велика вероятность развития такого сценария может быть в пятницу 31 марта и 1 апреля. Чтобы предупредить такие сценарии, нужно с одной стороны воздерживаться от конфликтности, категоричности, резких суждений, а с другой стороны постараться принести какую-то свежесть в домашний уклад, постараться впустить в отношения новизну, больше свободы. Соединение Венеры с Ураном может принести неожиданные подарки в финансовой сфере. Это может быть как неожиданная прибыль, неожиданная выплата, какой-то бонус или новые финансовые перспективы. А может быть, кому-то этот аспект поможет найти неординарное решение финансовой проблемы, которая вас уже давно терзает. Но стратегически сейчас важно придерживаться именно консервативного подхода в финансовом вопросе. Неделя будет очень импульсивной, эмоциональной. Энергии могут подталкивать на какие-то крупные финансовые траты. Поэтому прежде чем сделать решительный шаг, лучше все-таки все тщательно обдумать. Таковы, дорогие друзья, тенденции космической погоды на предстоящей неделе с 27 марта по 2 апреля. А сейчас обещанная информация про окно особых возможностей. Это окно возможностей особенно хорошие перспективы открывает для начала новых проектов, но и для тех проектов, для тех дел, которые для нас важны, которые направлены на долгосрочную перспективу. Пожалуйста, используйте эти энергии. Такое окно возможностей откроется в четверг, 30 марта, и будет продолжаться с 7 часов 30 минут до 13 часов 40 минут по гринвичскому времени. Второе окно особенных возможностей откроется в субботу, 1 апреля, в 13 часов 10 минут по гринвичскому времени и продлится до 6 утра 2 апреля. Еще больше информации о космической погоде вы узнаете из наших ежедневных прогнозов. Пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите свои комментарии. Этим вы поможете другим людям услышать наш прогноз и правильно спланировать свою неделю. Желаем вам успешной недели, счастья, благополучия, любви и гармонии!